Нашу программу продолжает самодеятельный женский вокальный народный ансамбль. Идея создания ансамбля возникла в 1976 году. Инициатива принадлежала талантливому организатору и музыканту Черваку Владимиру Ивановичу, который приметил молодых девушек, прекрасно певших, и предложил им создать ансамбль. И вот уже 12 лет существует этот коллектив. Песня в исполнении ансамбля называется «Будай вся когут אין צילש הלאה yeah she's a little